Кто так говорил? Я говорю. Ты убила хомячка. Как считай хомяка? Что ты сделала? Зачем ты меня кинула? А, я могла подкинуть. Жми, бита! Я карту кинула. Биту жми! Давай нажимай бита. А что конкретно тебя интересует? Да, лучше сейчас заходим в места. Давай. Нажимай биту. Прошло еще 4 дня. Накануне вечера Диана не пришла ночевать. Что я его не люблю. О, привет. Что ты дома сидите? На улице такая погода прекрасная. Явилась? Что за стол? Ты где еще раз прошу, ты где была? С Сергеем? Да, Сергей. Спали? Кирюш, выйди, пожалуйста, в свою комнату. Ночевала, такое дело. Такого секса никогда не было. Я когда от него это услышал, у меня словно ключ из-под ног. Я до сих пор не могу успокоиться. Знаю. Сам виноват. Не надо было соглашаться на эту авантюру. Играть начал, думал, это игра детская забава.
Сама Сергеевна. Просто тут відповідь була,